Что ж, у нас сегодня повод не совсем песенный, вернее, не только песенный. Если у кого есть книжка, то вот вы поняли. Значит, к этой книжке я не имею никакого отношения. Вот. Значит, потому что я и не собирался ее делать, а я рассуждал так. Вот жил-жил, пел-пел, помер, нашли и там разбирайтесь. Вот, ну, а мне сказали так, знаешь, говорит, пока автор жив, можно с ним посоветоваться, это все-таки лучше. И я пошел на это, ладно, говорю, делайте, только, значит, они, правда, со мной советовались несколько раз. Вот. Но остальное, большой низкий поклон, вот тут, к сожалению, Тани Каган нет, она еще опаздывает с работы, поэтому сейчас она придет. Вот она основной инициатор и главный исполнитель этого всего. Значит, вот такая книжка. Ну, что там, я не знаю, я высыпал, в общем, как из мешка, все, что у меня под руками оказалось. Там даже проза какая-то попалась, значит, просто стихи, песни. Ну, в общем, что вышло, то вышло. Я за это не отвечаю, так что ко мне, пожалуйста. Я отвечаю за то, что я пою. Вот это я отвечаю. И тогда, когда пою. А потом я могу и забыть. Вот я, меня тут даже нашли для меня несколько песен, которые я забыл благополучно. Оказывается, рукописи не горят, фонограммы не стираются. Вот, значит, нашли, сказали, это вот ты, конечно, я говорю, как хорошо-то. 65-го года песню одну нашли, даже не одну, много нашли. Ну, в общем, ладно. Ну, короче говоря, да. Надо обращаться. Нашли, ну и слава богу. Короче говоря, ну а так вообще моя позиция на этом свете, она примерно такая. Вот опять же из этой книжки маленькое стихотворение. Для чего поэт поэту? Кузнецу зачем кузнец? Никаких ответов нету. Разберемся наконец. Саксофон саксофонисту нужен, это инструмент. Но зачем солист солисту? И опять ответ. Для чего отцу отец в час зачатия сына? Порознь каждый молодец, вместе некрасиво. На гулянку вышел парень, растянув гармошки мех. Он не то что элитарен, и не то что лучше всех. Он вообще один такой, нафига ему другой? Для чего стрелок стрелку, сейчас как стрельнет и ку-ку? Далека моя дорога от ристалищ и побед. Певчих птиц ужасно много, но лесов конца им нет. Много надо соловью, в роще или в чаще, ты свистишь, и я пою где-нибудь подальше. Услыхал пи-пи-то, значит, зона здесь покрыта. Машем ручкой издаля, вам гудбай, мне вуаля. Ну, сейчас для распевки что-нибудь сразу снова-то начинать как-то не хочется, надо распеться, что ли. Сейчас одно раз проверим. Ты думаешь, нет, ничего? Ладно. Сейчас спит-то. Прошу прощения, у меня тут просто что-то все время мешает. Так, да. Ну, одна такая песня не совсем новая, но, в общем. Тоже к проблеме творчества. Ну-ка, ничего. Я не громко буду играть, да я так. Ничего, да? Слышно? Под Москвой в доме творчества обсуждение стихов. Изабелла переводчица с неизвестных языков. Прочитал что-то милое, раздолбали в пух и прах. Только я и похвалил ее, и считаю, что был прав. Платье пестрое, короткое, ноги дивной красоты.
Пригубил рюк с водкою, и мы стали с ней на «ты». А приятели-писатели, полоумная братва, свое творчество представили, плюсы, минусы поставили, пробалдели, пробазарили, как обычно, до утра. Жизнь моя затейлива, словно ветка дерева, то она в цветении, то она в снегу. Рядом с Изабеллою, юной загорелою, ничего не делаю, думать не могу. Распоясаны, раскованы, легкий ветер в голове. Мы в реке купались голыми, мы валялись на траве. Повторял ей до рассвета я, Изабелла, мон амур. Где-то что-то вроде этого пел покойный Азнаур. Шарк в лету вдоль творчества, в вихре творческих идей. Оторвался я от общества обезумевших людей. Изабелла, Изабеллочка, ты одна со мною будь. Сероглазая кокетка, переводчица, поэточка. Мое счастье, моя девочка, хоть не девочка отнюдь. Голова потеряна, и не важно, где она, у подножья дерева или на лугу. Как любовью первою брежу Изабеллою, ничего не делаю, к пропасти бегу. А сегодня жить не хочется, не нужна мне жизнь моя. Улетела переводчица в неизвестные края. Я потратил уйму времени, пропахал весь интернет. И нет нигде такого племени, языка в природе нет. Мне сказали перетопчиться, перетерпится беда. Ну и хрен, что переводчица, ну и пошла она туда. Мол, приятели-писатели потеряли берега, друг у друга денег заняли и запили, загудели, загусарили, и не пишут нифига. А со мной совсем дрянно, начал было пить вино, и не берет меня одно, ну просто как вода. Под Москвою рощица облетела дочиста, и накрылось творчество раз и навсегда, раз и навсегда. Так, я так смотрю, надо пободрее петь. Так. Сейчас клёво. Покупал мужик горчицу к холостяцкому столу и влюбился в продавщицу в автолавке на углу. А продавщица молодою не была уже давно, и была, как смерть худою, не гналась за красотою, не следила за собою, потому что все равно. Взял мужик свою горчицу и поплелся в полноги. В жизни может все случиться, удивляться не моги. И рванул мужик обратно, опасаясь не успеть. По дороге, вероятно, бестолково и невнятно, повторяя многократно, что любовь, сильна, как смерть. Всем известно, что на свете, в нашем мире и в войне, сила жизни с силой смерти выступают наравне. Вот стал мужик по ходу жизни чует смерть, и оттого бредни всякие жизни, и вообще такие мысли, сделай петлю и повисни. О, как появились у него. Бес решил подсуетиться, вставил чип ему в ребро, и возникла продавщица в автолавке у метро. Дама проигрышной масти, просто не на что смотреть,
просто жуткий призрак счастья, удивительного счастья, ослепительного счастья. Только глянешь, просто смерть. Ну а нам какое дело, полюбил кого хотел. Баба вдруг помолодела, и мужик помолодел. Ну чё ж мы так, живем, стареем, превращаемся в дедов. Лучше сразу одуреем, и не просто одуреем, а от счастья одуреем. Спи, младенец, будь готов, на что, на все, всегда готов. А вот еще одна моя слушательница. Да. Вот она как-то пришла. Да, вот я вижу. Я сработаю. Да я понимаю, сейчас еще одна придет. Две идеи в этой песне очень хорошо. Да. Нет ни лодки, ни весла, по воде гребу ногами я, очумелая весна. Все поплыло, очень милая компания. То ли в море на песке, то ли в поле, то ли в роще мы, а то ли в городе Москве. Черт с кем, по воде гребу по площади, потерял твои следы. И насвистывая марши я шел на чистые пруды к лебедям, а попал на патриаршие. Во все горло здесь поют птицы певчие небесные, на ночь лоджии сдают для любви. Обыватели окрестные укорял родитель дочь: у тебя с утра гимназия, а что ж ты делала всю ночь? Как-то прям здесь, ой-ой-ой, какое безобразие. На бульварах, на мостах я ее обезоруживал. Сколько раз в таких местах, как от ветра, поднималось платье с кружевом. Ой, весна, моя весна, очумелая распутница, одна лодка, два весла. Эчё, кыш отсюда, как бы с пьяну не запутаться. Что вы смотрите, смеясь и плюясь? И вообще, куда вы лезете? Эту воду, эту грязь, что весной разлилась, вы не переменемесите. Из левого кармана. Тут у меня такая, ну, понятно. Шпаргалочка. Что? Шпаргалочка. Ну, просто, нет, тут просто вот они у меня тут. А почему? Я в этот положил, нет, я в этот положил сюда, в карман, ну, понятно, такого вот характера. Песня сейчас немножко. Так. Серьезная песня у меня в другом кармане. Так. Молодая паучиха, миловидная слегка, осторожно, тихо-тихо присмотрела паука, привязала и готова, пусть не слишком молодого, но совсем не старика, а так потертого слегка. Паучок был невезучий, сеть порвут, сиди, плети. И затих на всякий случай, кто бы мог ко мне прийти. Кто так в ниточку вцепился, кто так тянет на себя. И вдруг он понял, что влюбился, и подумал навсегда. И она его любила, говорила усю-сю, пригубила и убила, душу высосала всю. Ведь душа у паука, как известно, из белка, малым, но малым крошкам, восьминожкам, это вместо молока. А
что ей дальше делать с мужем? Жизнь совместная скучна. Паучкам отец не нужен, да и мама не нужна. Детки дома не держались, ножкой дрыгнули, привет, и повсюду разбежались, паутине белый свет. Паучка нашли сухого в паутине на окне, скупо вымолвили слово, подходящее вполне. Мокрой тряпкой быстро стерли, вот и все, и был таков. Вытирайте ваши стекла от усохших пауков. Так. Дождись меня, едва живая мама, дней через 10 я к тебе вернусь. Я не стражусь присутствия и слава, но должен видеть истинную Русь. Кто отдохнуть хотел бы от бедлама, за рубежами ловит миражи, а у меня российская программа. Я приобрел круиз до Валаама, до Валаама. Плыть мы будем прямо и по кривой домой через кижи. Со мной жена прекрасная Елена, с ней можно смело плыть куда хочу. Ей в коктебеле море по колено, и Валаам ей тоже по плечу. Прошли канал, какая панорама, проходим свиль, становится свежей, но мы на запад движемся упрямо, чтоб поскорей дойти до Валаама, там за тебя поставить свечку, мама, и развернуться в сторону кижей. Нежданный сбой, негодная драма, летит посуда с верхних стеллажей. У нас приказ валить от Валаама и не соваться в сторону кижей. Нас до утра по Ладоге носило, а за бортом кипел кромешный ад. Есть в русском мате матерная сила. Причем здесь мать? Жена меня спросила. Я объяснил, но вышло некрасиво. Пришлось сказать, I'm sorry, виноват. Пойду поддам, не поддавая вида, что есть на свете русская беда. Мне русский север ближе, чем Флорида, хотя и он доступен не всегда. Мне наплевать, что думают в Европе и что оттуда дует нам в окно. Да, мы живем не в сахарном сиропе, зато не тонем даже при потопе. А чтоб проезда нет на Перекопе, мы через мост проедем все равно. Нам не в новинку форс-мажорный ветер, в природе тоже кризис и балдеж. Мне Мостурфлот за ветер не ответит, он гол как ветер, хрен с него возьмешь. И что с того, что Киев за граница, и что теперь иные времена, Олегу, князю, можно поклониться. В достойном месте прах его хранится. Я покажу вам, где его гробница. Причем здесь Киев? В Ладоге она. Привет, Москва, держись, родная мама. У нас немало терпеливых мам, достойных жен, их тоже есть немало. Вот и моя, крепка, как Валаам. Обрывки туч по небу ветер носит, причальной стенки ластится вода. Командный голос в рупоре гундосит, гремит оркестр и хор многоголосит. Страна не кинет и жена не бросит, они меня, и я их никогда. Ладно. Вот.
офицер пошел в театр и тебя увидел возле касс. На тебе был дивный респиратор, а на мне крутой противогаз. Нас с тобой, как видно, свел Всевышний, весь ковид, как видно, от него. У тебя как раз билет был лишний, оу, а у меня как раз ни одного. Мы сидели в театре близко, близко, создавая вместе зону риска, зону искушения и любви, и под конец совсем изнемогли. Забыв про вирусы и театр, опуская взгляд счастливых глаз, ты сняла свой легкий респиратор, я рывком стянул противогаз. Но заметил нас администратор, и охрана обступила нас. Ты, стыдясь, нырнула в респиратор, я неловко влез в противогаз. Угодили мы, как куры в ощупь, но в тот самый злополучный час я сказал себе: пойду на площадь и там при всех сниму противогаз. В этой жизни заболеть не ново, но смертельно хочется иного. Хочется свободы и любви, чтоб себя почувствовать людьми. Говорила Жорж Санд Мериме, я в Париже, как будто в тюрьме, от бесчувственных грубых невежд. Уведите меня, увлеките меня, извлеките меня из одежд на предмет моих пылких надежд. Не подумал Проспер Мериме, что рискует своим реноме, и на тело коварный Жорж Санд, подавая пример наилучших манер, он набросился, как диверсант, как сошедший с ума диверсант. То ли выдохся он и устал, то ли в прошлую ночь не доспал, что бы ни было, бедный Проспер, напрягая, как мог, своих нервов комок, в данном случае не преуспел, к сожалению, не преуспел. Неудачи бывают у всех, ни к чему саркастический смех. Никогда, по-французски жаме, не топчите ногой ни одной, ни другой, не устроивших вас, Мериме, не повинных ни в чем, Мериме. Взбудоражен салонный Париж, Мериме уронил свой престиж. Безусловно, развязка не та, ведь Аврора Дюпен предлагает не всем и должна быть достойно взята, максимально эффектно взята. Я, конечно, мсье Мериме, не откажешь в изящном уме, но избранник у женщин и муз, кто, по мнению всех, обречен на успех, неприличен подобный конфуз, так диктует общественный вкус. Ах, как много соблазнов вокруг! Берегись, мой неведомый друг, не ведись на случайную блажь, провоцируя ажиотаж, а спокойно по морю плыви, выверяй свой курс по любви. А тогда, Монами Мериме, да прибудет с тобой при погоде любой ветер в парус и флаг на корме. Пожелайте того же и мне.
античная легенда о... переделанная на современный лад. Котелком головы, ничего не варя, абсолютно не вяжущий лыка, он очнулся 10 января и спросил: «Ты где, Эвридика?» «Это как это так, Эвридики нет, и хитона ее, и туники нет». Он сперва подумал, что это бред, был он телом ее и душой согрет, и представить не мог после стольких лет, что она такой фокус выкинет. И, конечно, расстроился дико Эвридика. На него, как на бога, смотрел народ. Бесновались фанаты неистово, раскупая билеты за год вперед на концерты Орфея Фракийского. Все призы завоеваны, все венки, но она самый главный трофей его. Без нее пропадет он в тисках тоски, без нее разорвут его на куски. Он потер себе уши, потер виски: «Где же ты, Эвридика Орфеева?» И земля застонала от крика: «Эвридика!» Тут услышал Орфей, будто кто говорит: «Ты кончай на стенку бросаться, Эвридику твою пригласил Аид отдохнуть в подземное царство». А у Аида в царстве такая тьма, там такие провалы и ямы, там дымят вулканы, гремят грома, там такое творится, сойдешь с ума. Она в эту пропасть пошла сама, пока ты тут валялся пьяный. В общем, твой вариант без протыка — Эвридика. И вскочил Орфей весь огнем горя, чтобы в царстве Аидовом выступить. Он настроил кефару свою ноля, свою душу настроил на исповедь. И когда Харон подогнал паром, он рванул туда первым, не в очередь. Удержать не смогли его пятером, кого локтем он двинул, кого бедром. Накренил паром чуть не кверху дном, и при этом пел так, что мочи нет, содрогаясь от нервного тика: «Эвридика!» А когда Харон пересек Ахерон и Орфей прибыл в царство Аидова, говорили потом, что таких похорон ни один из смертных не видывал. Был Орфей велик и прославлен гнесь, заодно с эпохой великою. Успокойтесь, певцы, и уймитесь петь, вам такого успеха не приобресть. Ну а те, у кого Эвридика есть, дорожите своей Эвридикою. Уведут, и попробуй найди-ка Эвридика. Психи на шоссе матерый лось, не найдя себе лосихи, пропадал газель насквозь. Ошарашила газель это приключение, увезли ее от сель, увезли ее от сель, сервис на лечение. Из газели пассажиры, непривычные к лосям, вылезали еле живы, пострадавшие там и сям. Кто помялся, кто побился, кто со страху обмочился. Постояли над лосем, постояли над лосем. Ах, помолчали обо всем. Ты зачем попер на транспорт, глазом бешеным кося? Ну, конечно, от контрастов ужасающих лося. Что мы сделали с лесами, что мы сделали с собой, что мы сделали с лосями, что мы сделали с лосями, что их тянет на убой. Лимузин летит по трассе, безопасный с этих пор. Здесь лихой лосиной массе дан естественный отпор.
Зона лес перекрыта загородкой от лосей. Чтобы не было конфликта, чтобы не было конфликта на беду России всей. Ведь если вырвется без спроса стая бешеных лосей, у газелей все колеса оторвутся от осей. А пока что тихо-тихо-тихо-тихо тишина. За ограды бродит лихо и вздыхает, как лосиха. Ой, осторожная страна. Почему остров? Все из того же кармана. Спасибо. Еще одна песенка про продавщицу. Продавщица в окошке колеблется, словно лодка на легкой волне. Бакалейных товаров коллекция вместе с ней предлагается мне. Выбираю две банки с маслинами и охапку лавровой листвы. Балагуре бобы со смазливыми, вот и весь его праздник, увы. Лейся, загонся, вода, грейся, мир в холода. Да минует беда навсегда, навсегда. Побазарим с тобой, бакалейщица, молчаливая жизнь тяжела. Так бывает, душа покалечится, пока лечится, вроде жива. А когда она выйдет из кризиса и устроится лучше всего, можно к телу вплотную приблизиться и цветок положить на него. Лейся, загуся, вода, грейся, мир в холода, да минует беда навсегда, навсегда. Где-то в сумерках бабы коварные стерегут мужиков сволочей. Отношения мелкотоварные выясняются дым мелочей. А вокруг, словно пыль из-под мельницы, прут навалом во все уголки. Коробейники, коробейницы, перекупщики, челноки. Эй, загуся, вода, грейся, мир в холода, да минует беда навсегда, навсегда. Я украшусь листвою лавровую, словно Цезарь при входе в сенат. Я бразильского кофе попробую и маслин накидаю в салат. Я куплю у тебя все, что хочется, что не хочется, тоже куплю. Но к портам моего одиночества не приплыть твоему. Отгулял я свой праздник, и нет его за окошком, где соль и круба. Ты со мною теперь неприветливо в обручальном кольце до пупа. И напрасных покупок не делая, вдоль базара пройдясь налегке, присмотрел себе старую деву я. О, напротив сидит в молоке. Эх! Лейся, сгуся, вода, грейся, мир холода, да минует беда навсегда, навсегда, без следа. У каждой твари на земле своя судьба. Вот эта лошадь отдыхает от седла. В преклонном возрасте барьер уже не взять, но в красоте ей невозможно отказать. Смотрите все, какая стать, какая масть. Когда-то многим довелось с нее упасть,
но, к сожалению, на нее уже не сесть. Кто сколько может, чтобы лошади поесть? Теперь в ней сила лошадиная не та, она поэтому с довольствия снята. Никто не станет вспоминать ее побед, ее как лошади на свете больше нет. Но все равно, какая стать, какая масть, в ней бушевала необузданная страсть. Да и теперь уж лучше сзади к ней не лезть. Кто сколько может бывшей лошади поесть? А сверху дождик, сбоку ветер, снизу грязь. Погода мерзкая такая началась, и не оглянешься, как снегом занесет. Спасите лошадь, всадник сам себя спасет. Смотрите все, какая стать, какая масть. Не дайте люди, как собаки, ей пропасть. Спасите жизнь ее, свою спасете честь. Хозяин пьет, как лошадь. Лошадь хочет есть. Так. Сейчас из другого кармана. Так. Погода дрянь, погода мерзость, дожди покоя не дают. Пора покинуть эту местность, пора отправиться на юг. Там под прикрытием Карадага там стоит прозрачная вода. Там все прошедшее когда-то, неповторимое когда-то, вновь возникает. И иногда там, может быть, поймаю лето из глубины беспечных лет, когда любовь легко и слепо вкушалась, как насущный хлеб. По ветру молодость летела дешевле медного гроша, но, заблуждаясь, то и дело чего-то главного хотела неосторожная душа. Гитара ушла. Природно-пасмурным настроем, тревожно-пасмурным настроем я налегке отправлюсь в путь. И, может быть, твои гастроли застану в Ялте где-нибудь. И там в толпе неоднородной глазами встреч я с тобой, с твоей легкой и свободной, с твоей изящно-благородной международной красотой. А ты совсем меня не знаешь, знакомый без году два дня. Зачем же ты выходишь замуж, что интересно за меня? Ведь я рисковый самородок, с тобой затеявший роман. Среди потерь, среди находок, но как из двух непарных лодок связать один катамаран? Его распаю, развалит на стремнине, его растащит на куски. Зачем же слух распространили, что мы с тобой давно близки? На скальных северных породах не сосчитать разбитых лбов, но не нуждается в уроках ни на реках, ни на дорогах неосторожная любовь. Погода дрянь, погода мерзость, дожди покоя не дают. Пора покинуть эту местность, пора бежать не то к каюк. И ты бежишь ко мне оттуда, где мне тебя не отдают. А у меня своя погода, и я люблю тебя, покуда на свете север есть и юг. Так, перерыв.